солдат отчаянно один. Когда война ужасно шла, когда фашисты кровью мир залили, мечта о мире у бойца жена. Он дом родной покинул на рассвете, чтобы лютый враг не смог сюда прийти. Сном безмятежным спали его дети, и не было назад ему пути. Когда земля горела и дымила, и полыхало все вокруг огнем, мечтал солдат среди огня о мире и о березках белых под окном. Он не искал в сражениях себе славу, ему не нужно было орденов. Он совершил свой подвиг величавый, как ратный труд, всегда без лишних слов. Он всю войну прошел с мечтой о мире. Солдат был прав, ему хватило сил, и потому в поверженном Берлине он в знак победы знамя водрузил.